Скоро я ухожу в декретный отпуск, и тема уборки для меня становится все более болезненной. Нужно себя беречь и не переутруждаться. Наклоны вообще могут вызвать негативные последствия, а спина и поясница просто начать болеть. Робот-пылесос Starwind CR-V 7550. Сверху черный и глянцевый, а по бокам матовый. С обратной стороны у пылесоса сверху расположены клеммы для зарядки, посередине вращающееся роликовое колесо. Ниже два основных колеса с большим протектором, и эти колеса прорезинены. Ниже находится турбощетка, которая достаточно легко вынимается и чистится. Пылесборник меняется на вот такой контейнер для воды с тряпочкой на липучке для влажной уборки. Также есть возможность выбрать из двух режимов мощности – низкого и высокого. Автоматический пылесос умеет возвращаться на базу подзарядки при низком заряде батареи и останавливаться, когда запутался в проводах или в игрушке кота.